Время X на информационном канале Севастополя. В студии Антон Сущих. Здравствуйте. В Севастополе стартовал образовательный форум федерального проекта «Школа парламентаризма». О проекте мы поговорим с одним из организаторов регионального образовательного проекта «Школа парламентаризма» Викторией Кошляковой. Виктория, здравствуйте. Здравствуйте. Школа парламентаризма – это такое всероссийское сейчас детище уже, которое относительно недавно появилось. Теперь и в Севастополе, Да. впервые. А какая цель проекта? Но основная цель, как у нас, так и в других регионах, и цель федерального проекта – это наладить диалог между молодежью и органами государственной власти, законодательной или исполнительной. А какие можно выделить ключевые задачи проекта? Ну, в первую очередь, ключевым это человек себя зарекомендует и станет лучшим на этой школе, будет возможность принять участие в стажировке. То ли это законодательной власти, то ли это исполнительной власти. Я считаю, что это одна из ключевых задач, которая есть у данного проекта, и возможность молодым лидерам, молодым людям реализовать себя и пойти по ступенькам социального лифта вверх. В Севастополе впервые состоялся форум «Диалог молодежи и власти». А какая программа форума была? Программа у нас была самая разная, но изначально мы решили начать из азов ораторского искусства, из критического мышления. То есть темы у нас были направлены как на публичное выступление, тренинги, мастер-классы, лекции, так и на критическое мышление. Были деловые игры, были тренинги от преподавателей высших учебных заведений Севастополя. Также были лекции, тренинги от сотрудников исполнительной власти, законодательной власти, от молодых лидеров общественных организаций. А поподробнее, кто участники? Участниками стали у нас студенты, потому что данный проект направлен только на студентов. Это первый и четвертый курс очной формы обучения на данный момент, но планируем делать и те, кто обучается на заочной форме обучения. Хотим расширить немного и, возможно, в дальнейшем сделать не только для студентов, но и для школьников. А как происходит отбор? Отбор у нас был заочный. Это подали заявку, написали мотивацию, почему я хочу принять участие, и уже оргкомитет отбирал, согласно их мотивации, в школу стать участником. А спикеры кто? Спикерами были преподаватели АТИСО, нашего филиала. Также были сотрудники правительства Севастополя. Это Бездольный, это Башук. Также сотрудники управления по делам молодежи и спорта города Севастополя, депутаты молодежного парламента при законодательном собрании и так далее. А в целом какая структура работы подразумевается? То есть с чего это все начинается и к какой цели это все двигается? Начинается все с этапа отбора, если брать организационные вопросы, после чего ребята ходят на все лекции, посещают все мастер-классы, и итогом они получают сертификат, становятся выпускником этой школы, что дает им право в дальнейшем, если они себя хорошо зарекомендовали, как я уже говорила ранее, пройти ту же самую стажировку. Но сейчас у нас ведутся переговоры с органами законодательной и исполнительной власти, с политическими партиями для того, чтобы ребята могли пойти в дальнейшем там на стажировку. В первую очередь, да, это изначально будет на общественных началах. Но если во время стажировки они себя хорошо зарекомендуют, их заметят, это, возможно, будет трудоустройство в том или ином органе. А куда можно попасть на стажировку? Но сейчас ведутся переговоры, поэтому я не могу сказать Это конкретной организации. органы власти, да? Да, это органы власти будут, и возможно, это будет в дальнейшем и федеральные органы и власти. Хорошо. А я так понимаю, происходят практические занятия, да? То есть лектор выступает, студенты слушают, но они и сами выступают? Они пробуют себя уже в качестве спикеров? Да. Вы говорили, деловые игры какие-то Да, проходят? были у нас первые 2 дня, были 2 деловые игры. Одна направлена на избирательный штаб. Цель этой деловой игры избирательный штаб в том, что мы их делим на несколько избирательных штабов. Они выбирают лидера, они выбирают себе маркетолога и начинают создавать программу своему кандидату. После чего кандидат и все участники этого штаба, они выступают с речью, готовятся как будто перед телевидением.
Вот. Если брать другую деловую игру, это были дебат-баттлы. Мы тоже поделили ребят на две группы. Это одна группа за, другая группа против. Давали им насущие актуальные проблемы. Ну, экология, пенсионная реформа и так далее. Ребята должны были, кто-то выступал за это, кто-то должен Они был должны против. были изучить эту тему предварительно, я так понимаю, да? Нет. Нет? В этом вся была задумка, чтобы это была импровизация, и они не готовились к нему, а все, что они знают из того, что они изучали в вузах, либо, возможно, это слышали, они могли это рассказать. Оперировать этими Да. данными. Вот. Было довольно оживленно на этой деловой игре, потому что ребята даже некоторые не могли перестроиться. Если, к примеру, взять, мы им В дали смысле, не могли остановиться? Это тоже было. Мы им дали тему «Высшее образование в Крыму», перспектива получения высшего образования в Крыму. И те, кто был против в группе, они, естественно, там пытались как-то перестроиться, потому что они рады, что они получают образование в Крыму, они считают это достойным образованием, и им было немножко сложно морально перестроиться на другую позицию и как-то высказать ее и выступить. Поэтому были некоторые сложности, но ребята все молодцы, они справились и остались довольны. Но это проходило в рамках игр. А студентам дали слово и право выступить перед спикерами вопросы задавать какие-то? Да, вопросы они задавали, естественно, и выступали. Притом даже у нас были федеральные спикеры из Москвы, они рассказывали за проектную деятельность и президентские гранты и так далее. Ребята задавали вопросы, потому что многие из присутствующих участников, они не участвовали ни разу, не писали гранты. И им, естественно, это было интересно. Они А не какие знали, что вопросы такое поднимались? возможно. Как вообще написать грант? Как выбрать актуальную тематику для того, чтобы получить определенную сумму денег на его реализацию? Где лучше начинать участвовать в этих грантах? На региональных уровнях, федеральных, либо сразу на президентские гранты? Вопросы были самые разные, и все, что касается данного вопроса. А кто выступил организатором школы парламентаризма? Организаторами выступили Управление по делам молодежи и спорта города Севастополя, Молодежный парламент при законодательном собрании и Молодая гвардия «Единая Россия». Это всероссийская общественная организация. Это в сентябре, получается, прошел первый форум в Севастополе. Да. А когда следующий планируется? Мы планируем провести конец ноября-декабрь. Сейчас как раз работаем над этим вопросом, и в ближайшее время мы будем объявлять регистрацию. Сейчас ведутся переговоры по спикерам, по площадке, и, в принципе, судя по тому, как было в сентябре, эту программу мы будем делать более практическую, не только теория, а больше практики. И исключим публичное выступление, ораторское искусство. А почему исключаете? Это довольно-таки важно для политиков. Это важно, но мы хотим сделать именно эту школу, чтобы было немножко больше практики, чтобы тот же самый депутат законодательного собрания мог рассказать какую-то конкретную проблему, которая существует в городе, в России, то, чем он занимается. То же самое, если мы возьмем и преподавателей, которые специализируются на каком-то направлении, либо органы исполнительной власти. Поэтому мы хотим сделать эту школу именно более практической, чтобы не только лекции были, а больше тренингов, мастер-классов, деловых игр, чтобы ребята не только слушали, задавали вопросы, чтобы они могли сами выступить и почувствовать, как это. А как в целом студенты понимают и видят политическую ситуацию в городе, в стране в целом? Естественно, все задают вопросы касаемо экономических ограничений России, Крыма. Были вопросы по образованию, были вопросы к нашим федеральным спикерам касаемо трудоустройства. Возможно ли трудоустроиться с дипломом крымским на территории Российской Федерации, на материке? И так далее. В этом разве есть проблема? Некоторые ребята считают, что да. То есть с личными вопросами, да, у них есть такое мнение, что могут возникнуть проблемы. И что на это ответили? Сказали, никаких проблем нет, можно устроиться, приезжайте, мы все будем рады видеть. Хорошо. А как вы считаете, в чем важность и необходимость этой школы, в частности для Севастополя? В первую очередь важностью для ребят в этой школе является социальный рифт. Они могут пойти работать в органы власти
И просто ребята многие даже не были в помещении законодательного собрания либо в правительстве. И это является одним из аргументов и шагом для участия в данном проекте, потому чтобы они могли пообщаться с живыми депутатами, которые действующие депутаты, и стать их помощниками. Пусть это будет на общественных началах, пусть это будет за бесплатно, пусть это будет с утра до вечера, но ребята получат в первую очередь это знакомство, во-вторых, это багаж знаний и практику. Сегодня стать помощниками, а в будущем стать Да. уже и депутатами. Да, кто знает, может, они станут и депутатами Госдумы, или, возможно, кто-то и президентом. Хорошо. Скажите, сколько сейчас было участников и сколько ожидается на следующий форум? Сейчас у нас было не так уж много участников, это 25-30, но планируем мы около 100 человек на это, потому что хотим расти, хотим развиваться. Вот. Сейчас работаем как раз над этим, и вот буквально к концу недели мы объявляем регистрацию. Уже начинается регистрация? Да, да, вот. В четверг мы встречаемся с оргкомитетом, и в пятницу, субботу мы уже начинаем регистрацию на данное мероприятие. И продлится оно где-то до конца октября. И в дальнейшем у нас уже начнет стартовать. Но эта школа, прошлое у нас было 3 дня, эту школу мы планируем делать месяц. В неделю у нас будут проходить 2 встречи. Это, возможно, будет после занятий, выходной день. И так, чтобы ребята могли подготовиться, чтобы ребята могли там задавать и подготовить какие-то интересующие вопросы. И спикеров было время тоже подготовиться. Мы делаем вот 2 встречи в неделю в течение месяца, чтобы как-то немножко... А сколько спикеров ожидается на такое количество участников? Ну, где-то порядка 10-15. Порядка 10-15. Да. А есть обратная связь после первого форума от студентов, да? То есть какие-то отзывы? Конечно, есть. Вот из ребят, которые были на этой школе, 10 человек из них, они изъявили желание принимать участие в организации следующей школы. И вот В качестве волонтеров, да? Да, в качестве волонтеров, организаторов. И мы сейчас с ними как раз занимаемся, работаем. И будем проводить совместно, участники, организаторы этой школы, проводить следующую. А севастопольская команда школы парламентаризма – это кто? Вы как один из организаторов? Команда у нас из депутатов молодежного парламента, сотрудники управления по делам молодежи и спорта, ну и общественные деятели. И волонтеры? Да, волонтеры. Но волонтеры представляют, в частности, общественные организации, такие как «Волонтеры Победы», «Волонтеры-медики». И хотелось бы еще такой вопрос задать. Вы говорили, да, что ждет лучших участников школы. А что человек может получить для себя лично, там, да, без перспективы там, стать депутатом, помощником депутата? Для себя какие навыки, качества он может получить? Знакомство в первую очередь. А во-вторых, ну, это саморазвитие, это не быть на одном уровне того, что дают в ВУЗе, а это расти с каждым разом, с каждым мероприятием, с каждым посещением лекций, расти выше и быть в дальнейшем перспективным работником в той или иной структуре. Виктория, спасибо за беседу. Сегодня мы беседовали с одним из организаторов регионального образовательного проекта «Школа парламентаризма» Викторией Кошляковой. А мы с вами увидимся в программе «Время Х» на информационном канале Севастополя. До новых встреч!